Привет, друзья! Вы на канале Параллельные Светы. Меня зовут Анастасия Волокоевана. На зв'язку с нами астролог Влад Рос. Влада, я вас приветствую. Хочу... Перш за все поговорити про навчання Білорусі та Росії. Більш того, йдеться про те, що вони залучають ядерну зброю у цих своїх навчаннях. Дві тисячі військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії та загалом зібрали всіх, кого могли, наскільки я розумію. Чи можуть саме ці навчання перерости в щось більше і зачепити Україну, як про те, деякі подейкують? Ну, насколько я знаю, последние переговоры, инсайды для вас, дорогие друзья, что вроде бы именно этой осени все-таки они ограничатся учениями, да, они будут как бы с позиции силы БУ это боя проводить их, но если Европа не пойдет на них условия, то они как бы говорят о том, что они нападут уже в следующем году, когда развяжется ситуация именно с Украиной, да, потому что вести войну на два фронта ну, не может себе позволить ни одна страна, ну, разве что Гитлер и то лоханулся в конечном итоге, Германия схлопнулась после того, как он и против британцев вел войну, и американцев, да, и тут еще против Советского Союза. Ну, нет, это невыносимо от слова совсем. А другое дело это принуждение балтийских стран, Евросоюза к тому, чтобы они начали снимать санкции с Российской Федерацией. Ну и для вас, дорогие друзья, инсайт от меня, от астролога Владороса, что... А действительно, Евросоюз за то, что Россия на них не нападет, готов начать снимать санкции. <ріст> це что то из питерской подворотні? что то к этому. Я тебе порежу, но якщо что, то, есть я тебя не порежу, то снимай курточку, да? який жах просто, <ріст> але так, це наші сьогоденні реалії. Маємо те, що маємо. А якщо Росія не піде восени в наступ, то чи зачепить вона нашу енергетику? Об'єкти української енергетики? А, чи будуть відключення, і чи будуть масовані атаки? атаки на наши объекты критичной инфраструктуры уже в вересне месяце. Что скажете с этого привода? Дорогие друзья, сейчас я смотрю харардную карту. И буквально, значит, вы, кстати, можете у меня заказывать и натальную карту, годовые соляры. Ссылочка под описанием этого видео. Есть мой сайт vladros.com.ua, там можете все заказывать. Ну и самое главное, по вайберу, по Ватсапу можете легко со мной связаться. Записывайте, плюс 38, 063 524 63 24. Но а в данной ситуации а, могу сказать одно, что вот я не вижу никаких возможностей, ни наступления, никаких то возможностей а, чего-то делать а, значит, а, значит, в, на, в направлении да, воздушного пространства. Могу вам сказать только одно, что вот прямо сейчас на МАЗИ мирные договоренности, мирная ситуация по воздушному пространству. Россия сама заинтересована, чтобы мы перестали уничтожать их НПЗ, чтобы ни в коем случае, значит, не горели их нефтебазы там и так далее, потому что уже по карточкам и в Крыму выдается, значит, бензин на дальнем востоке, особенно на Сахалине вообще там под запретом никто уже не катается, уже ходят все пешком, поэтому я думаю, что удары по Украине. Скорее всего, в ближайшее время будет разрешена ситуация, и мы будем с электроэнергией, с энергетикой в ближайшее время, потому что от этого проигрывает сама Россия, потому что становится явно, они уже даже не народ уже может говорить, что это не СВО, война, они видят, что народ возмущен, и это СВО превращается уже в военные действия против Российской Федерации. Поэтому есть оптимистический прогноз, и так показывал сейчас. Символ весов, мира, да, а что в воздушном пространстве будет основной мир, и Дональд Трамп добивается хотя бы этого, у него ничего не получается, прямо в ближайшее время примирить две страны, но воздушное пространство, возможно, будет примирено. И для вас, дорогие друзья, инсайт, что там творится сейчас, тем более 4 числа значит, собирается значит, съезд всех. Лидеров европейских стран Зеленский уже в Париже с Макроном встречается, а значит там такая ситуация: американцы признают Крым российским, все остальные страны Европы и значит и мы не признаем, да? то есть они американцы и Трамп до Юри признает, а все остальные как бы уже будут признавать де факто как балтийские страны после захвата этих стран Сталина. Потом, значит, полностью Донецкая область обменивается, значит, на запорожские земли, где там пройдут у нас растения и пшеница, и мелитопольские яблочки там всякие, значит, персики, все эти дела. А практически вся Запорожская и Херсонская область в конечном итоге вернется в состав Украины, но мы должны будем отдать Краматорск, Славянск и другие земли. Но это такие внутренние договоренности, которые уже фактически решены. И вдоль Азовского моря будет у них у Российской Федерации железная дорога в Крым. А так они исключат из своей конституции Херсонскую и Запорожскую область, да, а мы вернем ее в состав Украины. Ну и очень сейчас настаивают на перевыборах президента Украины, поэтому выборы буквально в ближайшее время либо по самый конец года, либо в начале 2026 состояться. Может, еще успеем, и 26 октября. Ну, хотя все вообще закончится в октябре месяце. Как бы вот такая вот ситуация. А, поэтому сейчас мы находимся на финишной прямой. И я думаю, все случится, когда опять Сатурн пересечет нулевую градусов. А это у нас февраля 2026 года, поэтому горячая стадия войны она заканчивается. Все-таки будет обмен территорий одних украинских на других украинских. Будет референдум Зеленского об этом, он как бы не будет принимать решения. И Зеленский уже пошел уже избираться повторно президентом. Не зря вы слышите сейчас со всех утюгов, что у него супер крутой рейтинг, и он побеждает на этих выборах. Но могу вам сказать, что во втором туре у Залужного предпочтение. Угу. Але якщо повертатися до самого початку нашої розмови про обстріли наших об'єктів критичної інфраструктури, я додам, що сам Путін вже казав, що Москва, начебто, довго терпіла, не відповідала на українські атаки на енергетичну інфраструктуру, і тепер вона стала серйозно відповідати. Чи правильно я вас зрозуміла, що це лише слова, які не будуть відповідати діям і дії не будуть відповідати словам, і чи дійсно не буде обстрілів в? світла, газу, палива в разных областях, все це залишится в цілісності? Ну вот сейчас будет все решаться именно к 1 октября. Если будет достигнуто это соглашение, а значит все-таки то, что будет воздушное и морское перемирие, да, то есть а на территории, война может распространяться только на территории Донецкой области, даже она не будет идти в Запорожской и Херсонской, даже вот на это уже договорились. А, но ну, опять же, если верить <coughs> всей ну, этой внутренней кухне, о чем договорились между собой Дональд Трамп или Лили Путин на Аляске. Да. но сейчас же да. все может измениться в связи с тем, что сейчас происходит парад в Пекине, вот произошел, да, и там находится Лили Путин, все остальные, в общем, может все резко измениться, и, конечно же, тогда они а захотят уничтожить как бы наше отопление, наши теплостанции, заморозить нас. Ну, вы же понимаете, мы уже вытерпели три зимы до этого, ну и четвертую зиму мы тоже самое сможем это сделать. Дело в том, что сама Российская Федерация может остаться без бензина, палыва, без керосина и так далее. То есть у них ничего не, не сможет нормально функционировать в их стране, если и дальше будет продолжаться вот этот воздушный обстрел. Потому что мы все, что есть на европейской территории Российской Федерации, все нефтеперерабатывающие заводы, все просто вынесем и уничтожим. Ну и самое главное, нас до сих пор сдерживают с теми же ракетами, да, и фламинго в том числе, а, чтобы мы их не пуляли по Москве. А мы это в любой момент можем запустить, и сентябрь как раз тот самый месяц, если Российская Федерация не пойдет на перемирие, то сентябрь месяц будет для них кровавым. Угу. И воздушное преимущество Украины будет я явственно видно, что мы можем уничтожать всю их логистику и подходы, да, то же самое Донецкой области, все поубиваем в Волгоградской области, в Ростовской области, в Курской области, в Белгородской, в Воронежской. Все будет просто уничтожено прямо от слова совсем. Тем более, что будут на сам которые ракети наши Тарасы или наші По-разному можно будет можна называть. Буде називати угу. зрозуміло вас. А якщо говорити про вересень місяця, чи можете ви назвати найнебезпечніші дати першого осіннього місяця, і чи буде загроза по обстрілам, наприклад, для Київської ГЕС, для Дніпро ГЕСу та для ЗС? Ну, очень опасная ситуация вблизи лунного затмения. Она у нас 7 сентября будет происходить прям в э, воскресенье. Да? Поэтому э, значит, период с 5 пятницы, 6, 7, 8, э, это понедельник, да, наверное, вот до 9 это самый опасный период да, в сентябре. Также будет связано с солнечным затмением. Это 19, 20, 21, 22 сентября, может быть, даже еще и 23. Вот, наверное, эти даты в сентябре самые опасные, самые уничижающие. И вообще что-то может приключиться с атомной АЭС. Вот, тут вот всякие там гадалки, там всякие эти тихопомешанные, всякие, не слушайте их, конечно, обращайтесь к астрологу Влада Росса, ссылочка под описанием моего видео, Влад Росса, комью, это мой сайт, всегда заходите. И вообще подписывайтесь на мой канал Влад Росса. Так вот, именно на затмениях, особенно очень неблагоприятное затмение, вблизи 21 сентября, вот что-то может на Запорожской АЭС, какая-то утечка произойти. Вот до этого я всегда говорил, что там и горели какие-то там леса, еще что-то там горело, ничего страшного не предвидится. А вот в сентябре действительно что-то может произойти на Запорожской АЭС. Ну и для вас, для дорогие друзья инсайта, Запорожская АЭС в течение пяти лет, если все таки завершится, будет находиться под э, российским руководством, а дальше она будет передана в состав Украины. Но ну, ближайшие пять лет они ее хотят сохранить для себя. Mm. Такие тоже договоренности идут. Но американская компания может как бы, там чего-то начать производить, даже пока она находится под э, сателритам э, Российской Федерации. Хочу з вами обговорити явлення одне дуже відомого, одіозного, неприємного усім українцям політика Віктора Януковича. Власне, навіщо він знову з'явився в інформаційному просторі України? Навіщо Росіяни його показали? Ну що Російська Федерація не проти а, значить, вступлення України в ЄС ані одновременно втроєм розказали всі. о том, что они всегда были против НАТО и во времена Януковича, который э, вот сейчас он вышел и своими, а, значит, туалетными зубами все рассказал, тем более язык у него не сходится, а вот настолько у него теперь коралловые зубы. Э, вот, э, но он сказал то же самое, что сказал после этого Фица, что, значит, э, в общем-то э, Украины в НАТО не быть, э, но ну, в Евросоюз э, неплохо, и что сказал а в Китае Лили Путин, да, э, типа никогда российская федерация не была против вступления Украины в Европейский Союз, а вот против НАТО она всегда была против. Как бы они все втроем скомпоновали вот эту как бы ситуацию. Но в очередной раз они показали, кто настоящий и легитимный президент с точки зрения Москвы, значит, здесь. Да, и что они же сейчас еще проводят такую ситуацию, что Украина должна быть федерацией, федеральной страной, и вот конфедерацию Донбасса должен возглавить типа Янукович. Ага. Вот как бы для всего этого как бы было представлено и вышел из грубо Виктор Федорович Янукович, который буквально еще полгода назад чуть ли не умирал вообще, а тут ему и пластическую операцию сделали, и вид, и зубы сделали, и все сделали, чтобы внешне он походил на нормального лидера Анина Пахана. Это точно вот, вот, что, вот кто их э, герои, герой, кто у них легитимный президент, и с кем бы они хотели договариваться и подписывать договоренности, а не с Окей, йдемо далі, тому что осталось на тижні, э, на початку тижня, чи на вихідних, здається, подія, про яку, мабуть, говорили, писали и обговорювали абсолютно все. Э, це убийство Андрея Порубия. По перше, за що його вбили, а по-друге, чи причетна до цього вбивства Росія, і чи дійсно чоловік, якого впіймали правоохоронці, як ми знаємо, скоїв це вбивство? А, то що це іменно той чоловік, який зробив вбивство, це 100%. процента, дорогі друзі. Mm -hmm. да, действительно, такий э, символ. Чоловік ворожі палкою намагається сразу з сольовом, сильним у воєнних доспехах. В Шляпе и Петру готов катать. Это именно он, да. Вот. Тут четко показывает харарная карта. Да. Я всегда у меня там есть клиенты, да, они живут в разных странах. И всегда можно посмотреть, да, и куда вам лучше переехать, и профессиональное предназначение. Вот тут четко говорится, что это он. А не случайно сейчас улицу Банковую хотят переименовать в улицу Порубья. Очень интересная ситуация, будто чтобы так происходило. Но все очень напоминает, что. Убиваются самые люди. Комендант Майдана убит. Конечно же, это руки Российской Федерации, вот когда этого Фариона была убита, которая за украинскую мову была во всех своих проявлениях. Ну, я обмолвился вот этот человек. Ему предлагали убить Петра Порошенко. Но ну, он говорит, что мне легче было убить Порубия. Он живет рядом со мной. Я примерно знаю, где он будет. А поэтому у Порошенко теперь охрана 40 человек. А вообще угу. хотели убить Порошенко? чтобы таким образом внутри значит, создать такую атмосферу Майдана нового и свергнуть Зеленского. Понимаете, руки коротко убить Зеленского, он уже пережил 12 покушений, и тут вот... А сейчас поэтому Порошенко уже 40 человек ходит с ним. Поэтому такая ситуация, это именно он, и это показывает, насколько вредны телеграм-каналы, которые, в принципе, нужно запрещать в нашей стране. Телеграм-каналы – это все-таки ФСБ, дорогие друзья. Угу. А ви згадали про Зеленського власне, чи є небезпека для нього та його родини саме зараз? Нічого вже нету. Все, що змогли зробити, він пережив. Єдине, що йому завжди потрібно сидіти за питьем. І найпроше для нього ситуація, поскольку Меркурій у нього в домі катастрофа. это поездки на автомобилях, чтобы там не подложили бомбу в автомобиль. Там. То есть перед каждой поездкой он должен проверять его охрана заложенную мину, бомбу. Там. Угу. Ну, вот, вот, как бы, вот такая вот ситуация, это все его прослеживается в его гороскопе. И неожиданная смерть у него может происходить в поездке. Хочу еще запитать за небезпеку для життя пана Ермака. На него может делать замах? Дорогие друзья, Ермаку двойственная фигура, вот часто даже вот такой символ у меня. Две женщины, которые ласкают друг друга. Вы должны понимать, что Ермак может работать сразу на несколько стран. И быть агентом одной страны, другой страны и так далее. Глубоко зашифрованным. Вы же заметили, что на российских каналах никогда, ни разу, от слова совсем, ни Скобеева, ни Соловьев не критиковали Ермака. От слова совсем ни разу. Дорогі друзі, как бы нікакби і вопрос: хто такої Єрмак? Чим його де він був початку Війни дійсно дійсно багато питань, мало відповідей. А, ну і хочу поговорити про Дональда Трампа, тому що дуже багато езотериків, астрологів і так далі у своїх прогнозах кажуть, що Дональд Трамп помирає. Чи дійсно це так, і чи може президент Америки померти за станом здоров'я? Ну видите, они только начали этот прогноз делать сейчас, а я же давно говорил, что в него и, и могут убить, и стрелять, и на своем посту он может умереть. Первый из всех астрологов Украины, который сказал, да. что в него будут стрелять, это был я. Поэтому такая ситуация. А сейчас я его смерти не вижу, у него нет сейчас нарисованной смерти прямо этой осенью. Но у него очень печальная ситуация, снятие с поста и, возможно, деменция. Уже февраль-март 2026 года. Вот там звезды неблагоприятны к нему. И действительно символ убийства, разрушения. Вот в его гороскопе именно больше падает на конец зимы, весну следующего 2026 года. А сейчас он воскреснет, будет живчиком, пока еще поживет. Так, і наостанок хочу запитати за поїздку, яку ви сьогодні згадували Путіна до Китаю. Чи просив він там гроші на війну? Як бачимо, насправді вже з'явилися новини про те, що росіянам відкрили безвізовий режим в Китаї. Не вже про це також просив. І чи дійсно сідзіньпінь на боці Путіна? Ну, в общему, Сіверний Поток, 2 більше всего просив. Ну, то нафіг ті всі звільні. Ага. Ну, с другой стороны, надо как-то коньякниться с Китаем, хотя там они предоставляют безвизовый режим всего лишь на один месяц. Европейцы mm -hmm. э, украинцам предоставляли на три месяца подряд, а тут как какие-то несчастные 30 дней. Вот поэтому как такая ситуация. Я знаю, что вроде бы небольшие кредиты, особенно в сферу войны, Китай предоставляет. Китай снаряжает и корейские войска, Китай фактически все, что есть на поле боя, и станки, и дроны, все передает российская федерация. Кстати, он нам перестал запчасти для дронов поставлять в Украину, поэтому он на стороне российской федерации. Но он борется именно с Соединенными Штатами здесь через свои прокси, это Российская Федерация, а поле боя, как ни странно, Украина, но это война Китая именно с Соединенными Штатами Америки, а происходит все здесь, понимаете, о чем дело. Вот так мы, мы всегда страдаем, Но мы выстрадаем все и в любом случае заживем, дорогие друзья. Могу вам еще один большой инсайт сказать, что если некая внутренняя договоренность Европы, Америки, Украины, России, что будет создан большой фонд восстановления Украины, триллион долларов, из него где-то примерно 300, значит, из этого триллиона долларов третья часть, вот, которая сейчас в бельгийских банках хранится, российских денег, пойдет на восстановление Украины. Есть такая ситуация, что репарации Российской Федерации будут в виде того, что нефть и газ они в Украину будут поставлять бесплатно абсолютно на ближайшие десятилетия. Будут восстанавливаться полностью и Донбасс, и Запорожье, там, и Херсон. Все будут дома пострадавшие. И наши жители, которые потеряли эти домивки, да, все им будет возмещено, Москва будет все возмещать. Поэтому если ваши дома разрушились, квартиры уничтожены, фонд уже будет работать над этим. Еще раз повторяю, триллион долларов. Вот такая договоренность как бы существует в этом. Ну и пик золотого Сатурна в доме денег в Украины это 2029 год. Что я вижу точно, что... Если война и продолжится, то не, не очень надолго, если она не будет слишком яркая, ожесточенная, как в этом году, все может затихать уже в 26 и в конце этого года, то в любом случае восстановление Украины пройдет очень быстрыми сроками после 2029 года, когда уже есть такая договоренность уже между, между Украиной, Россией, Соединенными Штатами, Европой, что Украина точно теперь входит в Евросоюз. Орбан и Венгрия не будут препятствовать в этом никак, уже не будут блокировать Украину в Евросоюз. И об этом заявил даже Виктор Федорович Янукович, что Украина теперь, ну, и сказательно то, что он сказал, что Украина точно будет в Евросоюзе, но не в НАТО. Вот такая договоренность существует. 2029-2030 год я точно теперь вижу Украину в Евросоюзе, и мы будем абсолютно евросоюзной страной. Звучить дуже обнадійливо. Будемо сподіватися на найкращий розвиток подій для українців. Влада, дякую вам за цю розмову. Як завжди, чекаємо друзі від вас. вподобаю. коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. А підпишіться на нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. І не пропускайте свіжі випуски. Для цього потрібно натиснути на дзвіночок. Звичайно, також бережіть себе та на ЗСУ. Побачимось.